Так что я тоже, только вступление сегодня. Мы только хотим продолжить традиции. Я так давно ждал, чтобы она начала учить. Она предпочитает где-то скромненько, по-скромному. А я же до скромности далеко. Я ее толкаю. Начни проповедовать. Я не могу понять никогда в жизни. Как некоторые мужьям плохо, или от того, что их жены проповедуют, или лучше них проповедуют. Я не могу. Что-то не доходит до меня до сих пор. Только украинцам это может быть понятно. Я не могу понять. Наоборот, это должна быть радость невероятная. Так что я всегда говорю принцессе Анвосе, что давай, начни, когда же мы начнем? Начни. Всему свое время, мне говорит, всему свое, ставит меня на место, всему свое время. И я видел это в духе сегодня. Для меня это личное счастье. Я знаю, что она всегда, по крайней мере, когда я ее слышу дома, я знаю, что у нее лучше получится лучше учитель, чем я. На самом деле. И на самом деле так оно есть. И я так хотел, чтобы она дала это миру, как я даю это миру, то, что у меня есть. И я рад, что мы начали это сейчас. Это так здорово. Слушай, мужья, никогда не ограничивайте свою жену. Никогда даже не вздумайте ограничивать свою жену. Или каким-то образом. Но вам надо только поощрять. Некоторые люди нервничают, что их жены на сцене высказывают. Даже один человек в Киеве, на Украине здесь, даже епископ, большой человек говорит, когда вы видите жены, что лезет на сцену, значит, что-то с этой женщиной ненормально. А он мне прямо, не только мне говорит, перед собранием говорит это, что когда женщина бегает вперед, значит, или на сцену проповедует, или что-то учит, значит, что-то ненормально. Я говорю, слушай, да, нашли лидеры на масштабе страны. Это просто меня удивляет. Бог говорит, что мы одна плоть. Я не хочу лезть вперед без моей жены. Давайте станем взрослее. Одна церковь в Европе, в Венгрии, очень большая, одна из самых больших церковей в Европе. Пастор их был здесь у меня однажды. И он был потрясен, что здесь столько женщин в служении. И когда мы были в ресторане, он начал мне говорить, спросить, почему ты столько женщин используешь? В Венгрии, может быть, кто-то знает, большая церковь. Я говорю, как вы используете женщин? Он говорит, у нас в руководстве ни одной женщины нет. То есть, и он говорит, он думает, это нормально. И говорит, но я вижу, что у тебя получается. Почему так? И я ему говорю, слушай, у нас 12 человек, пасторы, у меня в духовном совете, на пасторском совете, 6 из них женщин, 6 мужчин. Я говорю, из всех больше членов, больше прихожан у женщин, пасторы, чем у мужчин. Это с одной стороны. С другой стороны, больше женщин-лидеров, 80%, может 70% или 75%, женщин у нас в церкви, чем мужчин. Мужчины только 25%. И ему интересно стало. И он человек взрослый, то есть в духе. Откуда ты знаешь человека, который взрослый в духе? Человек, который готов учиться. И он начал спрашивать, давай, расскажи по Библии. Он говорит, я хочу не только по фактам, но по Библии. Я его посадил, 2 часа учил по Библии. В ресторане, говорит, только слушай. А он он слушает только. И я начал с бытия с ним. Когда я его учил только по бытие первой главе, час. Он говорит, все, не надо говорить, все понял. Только по бытие первой главе, я его учил, час учил. О том, что женщина то же самое, как мужчина. И должен учить так же. Он начал потом мне давать объяснение, что у них
Венгрии, католическая страна, и дух Марии, матери Иисуса, или как это называется? Деви Марии. Дух Деви Марии, это захватило это католическую церковь, поэтому они думают, что это дух, нечистый дух. И это не просто образ Девы Марии, а это дух, бес какой-то, который именно женщины, через женщины учат. Именно в церковь. Поэтому это Девы Марии, это, потому что он сам был священником католической церкви. И он думает, что это дух ответственный. Поэтому он думает, что может быть это дух еще может действовать, что нельзя его допустить в церкви. Поэтому всем женщинам запретил. Но когда я ему объяснил, как это было в начале, что наоборот, это Иисус Христос вернулся женщинам достоинства. Искупление. Если мы отрицаем факт женщины, тогда мы отрицаем факт искупления, что Иисус совершил. Искупление. Что такое суд? Redemption. Искупление. Искупление об этом. Искупление – это о возврате и о восстановлении женщины и мужчины, человека, до места достоинства, когда они могут стоять перед Богом. Искупление. Бог искупил человека. Кто такой человек? Это только мужчина? Какая разница между этот человек и этот человек, потому что у нее есть две груди, которые больше, чем у нее маленькие груди? Человек. Они оба человек. Иисус искупил человека. Ему все равно, как конструкция. Иисус, Бытие, первой главе, Бог, не Иисус, Бог говорит, создадим человека по образу и подобию нашему. Человека. Бог не создал мужчину в Бытие. Я могу вам показать это. Бог не создал мужчину в Бытие. И Бог не создал женщину. Потому что Бог создал только человека. Откройте, я не знаю, как я туда влез, но раз я уже влез, давайте уже посмотрим. Бытие первую главу. Может быть, это кому-то поможет. Бог создал именно... Бог не создал мужчину. И Бог не создал женщину в Бытие. Бог создал человека. 26 стих. И сказал Бог, сотворим кого? Мужчину? А? Нет. Скажите нет. Женщину сотворим. Кого сотворим? Хорошо. 27 стих. И сотворил Бог кого? Нет, мужчину сотворил. Женщину сотворил. Кого сотворил? Что такое человека по определению Божьему? Читайте 27 стих дальше. И сотворил Бог человека по образу своему. По образу Божию сотворил его, человека. Мужчину и женщину сотворил их. Человек это их. Человек это их. Человек, кого он создал в начале 27 стиха. Посмотрите, начало 27 стиха. Он сотворил человека. Как он создал их? Кем? Мужчиной и женщиной. Человек. Расшифровку. Или как мы? Расшифровку слова человек. Интерпретация слова человек. Это мужчина и женщина. Бог сотворил человека. То есть, Бог сотворил мужчину и женщину. Он сотворил человека, мужчину и женщину сотворил их. Сотворил их по своему образу и подобию. Кого Бог сотворил по его образу и подобию? Мужчину? Кого Бог сотворил по его образу? Женщину? Человека. Какая тогда разница между мужчиной и женщиной? Человека. Перед то, что Бог сотворил, перед Божьим глазом нет абсолютно никакой. Человека Бог сотворил. Окей. Но хорошо, они равны. Но вы знаете, церкви должны быть лидер.
Я верю, что можно, некоторые пасторы, некоторые учения такое идет в стиле Христове. Можно женщину и мужчину, они равны. И женщины, в нашей церкви, мы позволяем женщинам служить. Но руководить в церкви все равно же женщины же нельзя. Да, как-то в Библии выражено, что, как-то предпочтительно лучше, я не против женщины, но лучше, чтобы были под мужчиной. Только не самое главное, где-то, то есть должен быть вторым или третьим. Окей. Насчет руководства. Давайте разберемся. В 26 стихе Бытие. Сотворим человека по образу и подобию нашему. Окей, стоп. Чтобы они господствовали и владычествовали. Слово господствовали и владычествовали обозначает руководить. Rule, руководить. Leadership, быть лидерами. Руководить, господствовали. Управляли. Быть господинами. Чтобы человек, они, именно там написано, они, мужчина и женщина, господствовали. Значит, и мужчина, и женщина были сотворены Богом, прежде всего, для того, чтобы они были руководителями. Он и она были руководителями в общем деле. Мы искажали Библию, мы искажали Бога, мы сделали Бога, как это называется, шовинистом. Мы сделали Бога эгоистом и гордым Богом. Мы превратили Бога деспота. Считайте то, что Он говорит о себе. Считайте правильно, как Он о себе говорит. Окей. Сотворим человека. И в 28 стихе Он сотворил их и говорит, чтобы они владычествовали. Разве Он говорит, хорошо, я сотворил в 27 мужчину и женщину, но 28 теперь будет господствовать только мужчина. Вот, чтобы из них мужчина только господствовал. 28. Разве Он так говорит? Он благословил их опять обои 28 и сказал, чтобы они обои опять 27. Он не видели мужчину, чтобы только он господствовал 28. Он обои опять их благословил, чтобы они и то, и другое господствовали, были лидерами. Где мужчины все были, когда Господь поднял Кэтрин Кулмана. Герой, теории доказывают. Где мужчины все были, когда Господь поднял Макферсона, как ее зовут, Эми, Семпу. Вот эта церковь, это самая быстро растущая христианская церковь до сегодняшнего дня в мире. То, что она нашла, женщина. Где вы все были? Герой, мужчины. Докажите, вот на практике давай докажи. Сидит. По плодам будем судить вас. Теперь шевелись, попробуй. Кто-нибудь еще там остался? Бог более современный, чем это. Бог более цивилизованный, чем это. Бог понимает больше, чем это. Слово. Он говорит, сотворил человека по своему подобию. По образу своему и подобию своему. Мужчину и женщину сотворил по подобию своему. Слово, давайте возьмем слово по подобию. По образу обозначает Бог сотворил мужчину и женщину. Сначала возьмем слово по образу. По образу, значит, Господь сотворил человека.
to есть и мужчину, и женщину по образу своему. Какой образ тогда имеет Бог? Почему вы думаете, что Бог мужчина? Кто тебе сказал? Не искажай Библию. Он не создал мужчину по образу своему. Не написано, что он создал мужчину по образу своему. Кого он создал по образу своему? Человека. Их он создал по образу своему. Значит, ответьте на вопрос. Кто такой Бог? И какой образ имеет Бог? Не так элементарно это доказать, что почему мы используем женщину в нашей церкви, или почему я считаю, что нужно использовать женщину. Я могу взять каждую книгу Библии и так рассказать любому человеку, что ты откроешь, что ты подумаешь, слушай, я, наверное, никогда не читал Библию. На самом деле ты никогда не читал. Ты всегда ее считал со своим складом ума, который родители, или традиция, или культура, или кто-то передал, или религия передал. Ты никогда не читал открытыми глазами. Теперь выброси прошлое, выброси воспитание, выброси отцовские воспитания, выброси религиозное воспитание и считай теперь новой головой. Свежей головой. Кто-нибудь слышит меня? Какой образ тогда имеет Бог? Бог имеет образ не мужчины. Бог имеет образ не женщины. Бог имеет образ человека. Вот почему Бог способен понять и женщину, и мужчину. Она есть в нем. Он есть в нем. Разве это не класс? Он все объемлющий Бог. Разве это не здорово? Бог больше этого. Бог больше нашей доктрины. Бог больше, чем нашей теологии. Бог больше, чем наши помышления. Бог все объемливает. He is self-inclusive. Everything. He includes everything in himself. Is comprehensive. Comprehensive enough to have men and women in him. Настолько всеобъемлющий, чтобы иметь и мужчину, и женщину в его содержании и сути. В общем дело. Это слово, мы уже взяли слово образ. По образу своему сотворить человека. Теперь давайте возьмем слово по подобию. Вы знаете, что он создал человека по образу и по подобию. Теперь возьмите слово по подобию его. Что это обозначает? Бог сотворил человека по подобию. Подобие. Что он имеет в виду? Образ отличается от подобия. Действие Божье, молодец. Видно, что вы пастор. Это значит, Бог сотворил человека, чтобы человек действовал по подобию, такой, как сам Бог. Действие, чтобы он действовал, и его действия были как Бог. Такой, как Бог. По образу обозначает, чтобы он по сути, суть и содержание. Образ, значит, суть и содержание, а подобие обозначает действие. Дела. Так что Бог есть дух, человек есть дух. Так что по подобию его обозначает, что Господь господствует. Бог есть Господь. Бог господствует. Господь, Бог правит вселенной и создал человека, то есть мужчину и женщину, чтобы он и она также были по образу его, чтобы они делали то, что он делает, чтобы они оба, и он, и она, господствовали, правили, как он правит. Вот откуда мы знаем, может ли женщина быть лидером или нет.
Между прочим, сейчас Бог исцеляет женщину, у кого твердость какая-то обнаружилась в груди. По-моему, левый грудь. Примите исцеление на здоровье. Бог вас создал по образу Его. Я просто надеюсь, что, может быть, кому-то это поможет поняться, изменить свой менталитет, и вы сможете построить церковь, и ваша церковь может тут же удвоиться. Тут же удвоиться. Или утроиться даже. Тут же. Если вы начнете полностью использовать потенциал вашей женщины. Утроиться. Причина, почему наша церковь так быстро росла, это благодаря тому, что у меня есть гиганты женщины рядом со мной. Конечно, я осторожно выбирал эти женщины. Бог мне помог найти женщины, которые не все годятся как мать. То есть они старше меня 2 раза. Потому что молодежь тоже хорошо, но в принципе я не хочу попасть под искушение. То есть головой надо думать, делать. Но то есть не надо исключать из-за этого. Аминь. То есть ты не можешь говорить, что потому что я не хочу попасть под искушение, поэтому полностью вычеркнуть. Нет. Найди выход. Теперь продолжу наш семинар. Давайте вернемся в нашему семинару. Я думаю, что это хватит. То есть, по-моему, как раз достаточно материала для того, чтобы вы размышляли. Для того, чтобы вы размышляли и делали нужные выводы. Вы согласны со мной, нет? Что-то вы притихли как-то, не понял. Или задумались очень серьезно. Вернемся в нашему семинару. Я думаю, что это хватит. По-моему, как раз достаточно материала для того, чтобы вы размышляли. Для того, чтобы вы размышляли и делали нужные выводы. Вы согласны со мной, нет? Что-то вы притихли как-то, не понял. Или задумались очень серьезно. Если бы не женщина, я бы не покаялся. И многие из вас, если бы не женщины, вы бы не покаялись. Слава Богу за молитвы матерей. Зачем тогда ты пренебрегаешь этих людей? Не дай Бог в жизни. Это гордость, духовная гордость. И мы должны быть освобождены от этого. Бытие 2 глава. Служители и его семья. Я обнаружил, что очень простая причина, почему проблема бывает в семье служителей. Это потому что семья и брак такой хрупкий, что если не так двигался, не так зашевелился, ты можешь уронить его. Вы понимаете меня? Хрупкий так, что можно уронить при малейшей неосторожности. И учитывая это fragility, хрупкой, то хрупкости, да, можно говорить, то можно понять, почему тогда так часто бывает проблема. То есть это действительно очень деликатное дело, очень такое, хрупкое дело. И очень поэтому семья и брак, и вообще брак требует осторожное и нежное и внимательное отношение. Осторожное, нежное и внимательное. 3 вещи. Осторожное, нежное, внимательное отношение. Всякий брак требует это. Осторожное, внимательное и нежное отношение. И мужчина
и женщина должен смотреть на свой брак как на то, что он должен вот так сберегать. Нужно сберегать, именно следить. Я, наверное, если неделю смотреть, я, наверное, раз 20 или 50 пару. Если даже я не всегда выговариваю это вслух, но я задаю вопрос моей жене, может быть, словом или как-то, или задаю один вопрос семье, жене. Все нормально? Are you okay? Everything is fine. Все нормально? Как дела? Как дела? Are you okay? Наверное, в день раз 10 думаю, или задаю такой вопрос. Внутри себя постоянно это мое звучит, потому что я нежный, внимательный, хрупкой, осторожный отношение, бережное отношение. Все нормально. Хорошо, то есть именно само отношение, не ее может быть как таково, но отношение на нее строится, на нас, отношение на нас строится. Поэтому с ней я у нее поддерживаю эту жизнь. Для меня это важно. Если не будет осознания этой хрупкости, если не будет осознания этой хрупкости, то мы можем нанести себе друг другу столько ран, тяжелейшие раны, столько обиды. И ты не поймешь почему. Ты начинаешь осуждать и обвинять другого или другой. Ты понимаешь, ты просто начинаешь думать, что кто-то плохой. Когда на самом деле не так. Это просто я и ты, мы не поняли нежности, которые требует брак. Сам брак требует это. Вам всем надо слушать мою проповедь, последнюю проповедь в среду, которая будет. Эта проповедь будет называться нельзя вашего брака, то, что нельзя в браке. То, что ты не смеешь никогда позволить делать. Задуматься об этом. И когда это будет, я живу с женой уже 7 лет. Допустим, у нас еще никогда не было спора. Или драка, или не драка, а скандал. Не потому что у нас нету разногласий время от времени. Бывает разногласия, но нету скандала. Почему? И нету спора. Значит, должно быть какое-то понимание. Никогда нету шума. Никогда нету криков. Никогда нету за 7 лет. Хотя есть разногласия, отличия. Но этого нет. Должно быть какое-то понимание. Есть огорчение, может быть. Я обижал ее много раз. Я даже не знал, что я обижал, может быть, иногда. Может быть, вы даже не знаете, когда вы огорчаете. Но если есть понимание, вы можете так это выходить с этого. Что все так хорошо. И все равно не будет ни драка, ни спора, ни скандала. Я думал раньше, что это невозможно. Но я вижу на своей опыте. Это реальность. И вот эта реальность, я хочу довериться Богу, что эта реальность станет реальностью семьи каждого пастора, каждого служителя, кто приехал сюда на это неделю. Потому что когда это будет у вас, такой мирная вода в семье, то у вас будет меньше искушений просто-напросто. И меньше давления сатанинского. И мы будем много говорить об этом. Я абсолютно уверен, что пастор Ашли, Рут, они будут много говорить об этом. Вы уедете домой просто, конечно, просто вы наполнитесь оптимизмом. Огромный, громадный просто. Но перспективом и светом огромным. Что все это возможно. Я хочу говорить только о 2 вещах сегодня. Почему вещи, на которые нужно прежде всего обращать внимание, чтобы вам
иметь, чтобы ваш брак не потерпел кораблекрушение. Две или три вещи, может быть, три вещи, чтобы ваша семья не потерпела кораблекрушение. Я говорил уже в начале, что много семей на последнее время разрушаются. К сожалению, слишком много пасторей, то спят с лидерами прославления, или с лидерами домашних групп, или просто членами церкви. Одна церковь в Южной Корее недавно обнаружили, у него 10 тысяч человек в церкви, и у него минимум 10 женщин в церкви, которые он регулярно спит. Человек. Так что успех и видимость не всегда знак благополучия. Успех и большое количество не всегда обозначает, что человек праведный перед Богом. Самое главное, друзья, как мы ходим перед Богом. Внутренняя наша жизнь. Прежде всего. Я не хочу завоевать весь мир. Я не хочу иметь 10 тысяч человек в церкви, 20 тысяч, 30 тысяч человек в церкви. Я не хочу никакой церкви иметь, если я не могу жить в мире с моей женой. Я не хочу ничего, если моя семья недовольна мной. Тогда зачем мне вас, чтобы вы были довольны мне? Мне не интересно. Чтобы вся церковь была довольна мною, чтобы вся церковь хлопали мне, чтобы вся церковь лелели меня, чтобы вся церковь любили меня. Мне не нужна такая любовь. Если моя жена не может довольствоваться мне. Мне не нужна. Я даже не хочу выйти из дома проповедовать. Я думаю, что первое свойство, чтобы не было проблем в браке, и чтобы сберечь иметь крепкий брак, служение, пасторском служении или вообще в жизни служителя. Прежде требование, самое первое требование для меня, это даже не любовь. Потому что у нас такая извращенная, я не знаю, может быть это по мне, но, к сожалению, я думаю, что, может быть, наверное, не только по мне. К сожалению, я думаю, что многие из нас, может быть, даже все из нас, мы часто, когда мы женились, мы не поняли любовь до конца. Мы думали, что любовь – это больше всего то чувство, которое в данный момент мы чувствовали. Той жене, которой мы отели, или тому мужу. Мы чувствовали в данный момент эпогей любви, чувства, страсти. А любовь намного, как моя жена уже говорила, намного. И когда мы обнаруживаем это, чувство уже обычно проходит. Потому что куда ни денись, как ты ни стараешься, какая бы ни была любовь до того, чувства всегда уходит. Поэтому мы не ищем чувства. Чувства максимум 2 года побудут там. Или до рода первого ребенка. Все. После первого ребенка ты уже не поймешь, кого ты любишь, ребенка или мужа. Если по чувствам идти. Но поэтому нужно иметь больше и глубокое понимание любви, чтобы понять, что именно любовь здесь должна быть. Поэтому для меня, я не поставлю любовь на первом месте. Чтобы иметь успешный брак, это не любовь для меня самое главное. Потому что любовь, как мы часто понимаем, к сожалению, это больше связано с тем, как мы чувствуем. Хотя любовь не чувство, любовь не страсть. Но что все понимают физически, но все равно связано с чувством. Поэтому для меня, как я понимаю, самый главный критерий, чтобы ваш брак никогда не потерпел крах, это вам нужно иметь посвящение. Напишите большими буквами это слово. Посвящение, dedication, посвящение, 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 посвящение. Можно 10 раз писать его. Посвящение. Это значит твердая решительность. Во что это не стало. Сколько бы это не стоило,
Сколько бы там не обошлось, во сколько бы то ни было, даже если это нужно будет жизнь отдать, я посвящаю себе этому браку, и он будет успешен. Я отдаю жизнь, я принимаю решение такое. Если я ошибаюсь, если что-то угасается, я каюсь, и я опять обновляю свое посвящение. Для меня брак требует точно такое же посвящение, какое я имею к Иисусу. Если я не угождаю Иисусу, если я согрешил в чем-то, я каюсь перед Иисусом и тут же посвящаю свои отношения к Нему. И тут же посвящаю свою жизнь Ему. Я ищу Его каждый день, Иисуса. Я молюсь Ему каждый день. Я ищу Его лицо каждый день. Вот точно подобные отношения, как у меня с Иисусом или к Иисусу, я так понимаю, что мое отношение к браку должно быть точно такое же. Посвящение. Бытие. Не Бытие, прошу прощения. Ефесянам 5 глава. Об этом говорит нам. 22 стиха по 27 стих. Хорошо, давайте не будем это учить, не будем это пока, потому что мы в этом уже столько искажений было в этих стихах, что только одни два слова люди видят там. Повинуйся и повинуйся. Поэтому не будем эти стихи брать. Вычеркните эти стихи пока. Не напишите эти стихи. Мы вернемся к этому стиху, мы дойдем завтра, послезавтра. То есть, напишите другие стихи. 28 и 29 стихи будем сейчас начинать 28 и 20 стихи. Именно когда мы говорим о посвящении. Когда мы будем говорить об ответственности, вернемся к 22 и 27. Хорошо? Но сегодня я хочу, чтобы мы 28 и 29 стихи смотрели. Так должны мужья любить жен своих, как свои тела. Любящий свою жену любит себя самого. Ибо никто никогда не имел ненависть своей плоти, но питает и греет ее, как и Господь церковь. Видите, во всей этой главе Бог постоянно сравнивает брак с отношением Христа с церковью. Христос и церковь. Это всегда так. Почему? Главная причина, он говорит, что тайна это велика. Главная причина, почему это называется и названо тайной, заметьте себе это и запишите себе. Главное, почему именно с этой тайной сравнивается церковь и Христос, что брак муж и жена, не потому что, церковь это женщина, значит, это прообраз, это невеста, а жена, это Христос, это жених. Нет, даже не это. Потому что тут уже говорится о муже и жене. Слушайте, главная причина, это чтобы мы поняли, муж понял, жена поняла, что таким же образом, как есть завет с Иисусом, завет с Богом на личном уровне. Каждый человек имеет завет с Господом, посвятить свою жизнь Ему и служить доброй совестью. Завет с Богом, завет со Христом, каждый из нас имеет точно таким же образом. Брак для нас должно быть такое значение. Завет с женой. Как у меня завет со Христом, так у меня завет с женой. Посвящение, как у меня посвящение со Христом, так у меня посвящение с женой или с мужем. Посвящение. Вот как я же не сравниваю Христа Магомедом. Я же не сравниваю Христа с Буддом. Я даже не позволяю себе, я даже не думаю об этом. Я посвятил себя Христу. И я
любым способом углубляю это отношение, считаю Божье о Христе, молюсь Ему, уединяюсь с Ним, читаю Библию каждый день, чтобы о Нем узнать больше. Если вы можете понять, что так же Бог требует, чтобы было ваше отношение к вашей супруге или супругу, какая тогда проблема может быть в браке? Что ты будешь копаться в жену, мужа, углублять это отношение и расширять, как ты молишься каждый день, допустим, как ты читаешь Библию каждый день, чтобы с Христом углубляться. Ты тоже таким образом стараешься параллельно с женой, с мужем углублять отношения. So, скажи мне, какая может быть проблема? Посвящение. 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 Вот почему я сказал, что я спрашиваю у жены постоянно. Все нормально ли? Все хорошо? Все нормально? Все нормально? Это самое главное требование брака. Посвящение номер один. Я принял решение жениться на эту женщину. Я принял решение выйти замуж за этого человека. Все. Для меня даже если, извините за это, я всегда говорю это в церкви, за грубое слово. Я говорю, если даже это на девушку я женюсь. До того, как я даже женился, я понял это, что посвящение это номер один. Даже если она, вы знаете, разный человек бывает, да? И иногда мы часто думаем, что это у меня сложный муж такой. То есть с ним всегда будет проблема. С ним все всегда будут иметь проблемы. Никто не может с ним жить. То есть он противный. Или у меня жена такая противная. То есть она тяжелая. Нельзя жить вообще. Он уже 10 раз развелся. Она уже 4 раза развелась. То есть все равно все бросают ее. Она вообще одержимая прямо. Даже с одержимой живут. Я вам говорю точно. Слушайте внимательно. Слушайте внимательно. Я понял, даже того, как я женился, что какой бы я молился, ожидал, что Бог мне дал правильную жену, но я не знал, кого и кто, как выйдет. Но я принял решение перед Богом. Я говорю, Господь, даже если она окажется дьяволушка, дьявол, маленькая дьявола, только женского его образа, дьяволица. Даже если она окажется, если такая даже мне попадется, я хочу так себе приготовить и так себе настроить, чтобы все равно быть успешным в этой браке. Чтобы выдержать, терпеть, снисходить и быть посвященным так серьезно, чтобы она стала счастливой, и я стал счастливой, и чтобы мы были довольны обои. Посвящение Его имя. Это твое посвящение определяет размера и масштаба твоего успеха в браке. Насколько ты посвятился этому браку, что я уже женат, все, это моя жена, это мое тело. Вот почему Бог говорит нам в этом месте Писания, которое мы читали, Ефесянам 5 глава, что так должны мужья любить своих жен, как свои тела. Бог сравнивает отношение мужа с женой, как тело человека. Вот мое тело. Я имею тело. Если мы это откровение поймем, и если мы будем жить по этому откровению, никогда у вас в семье не будет грубости, никогда в вашей семье не будет криков, никогда в вашей семье не будет драков или конфликтов или скандалов. Больше. Никогда не будет. Какое это откровение? Это говорит о посвящении. Бог говорит, ты должен смотреть на твою жену как не как на отдельного человека. Если ты начинаешь смотреть на свою жену как на отдельного человека, у тебя проблема. Это уже основа для раскола, для обязательных повторяющихся споров.
Потому что ты всегда будешь сравнивать твое мнение с ее мнением. Ты всегда будешь видеть отличие, вместо чтобы видеть уединение, единство. Поэтому мы не имеем права сравнивать. Согласно 28 и 29 стиху, мы должны всегда рассматривать свою подругу, супругу или супруга не как отдельная личность, а мы должны смотреть на нее как на себя, как мы смотрим на свои кожи, на свое тело. Давайте мы все скажем, моя супруга или супруг, это мое тело. Теперь посмотрите все на ваши кожи. Теперь ответьте мне на вопрос. Ответьте мне на вопрос, смотря на свою кожу. Ответьте мне на вопрос внутри себя, не вслух. Как вы относитесь к своему телу, своей коже, своему кожу? Как ты относишься? Ответьте. Смотрите, как вы относитесь. Чистите. Внимательно. Хорошо. Кто берет свое тело и свое кожу, потому что, вот, посмотрите все на меня. Ой, упал мой рука. Вот, чего ты допустил, чтобы упал? Смотрите. Вот это же левая рука виновата. Ты виновата, что это мой платок упал. На. И вот. Когда вы последний раз это делали? Или смотри на себя, левая рука, ты дурак, ну ты что с тобой, ты почему? Когда вы последний раз ругали свое тело? Брак, супружеское отношение, это не отношение двух разных людей. Это отношение одного тела, одного человека. Человек, брак, должен смотреть на себя как личность и смотреть на свою супругу или супруга как на его кожу и тело. Всегда. Мы относимся к своей коже всегда с вниманием, ласкости, нежности. Мы посвящены своему телу. Мы спим вовремя, мы спим долго, мы кушаем вовремя, нам тяжело поститься, мы худеем, занимаемся зарядкой. Мы даже, некоторые даже не занимаемся зарядкой. Знаете почему? Потому что тяжело на тело, на плоть. Жалеют плоть. Вот настолько вы любите ваше тело. Вы даете ему что ему надо. Все ему надо. Бог говорит, твое тело на самом деле и твоя кожа на самом деле, это не вот это вот. Это не это вот. Это не это вот твое тело. Это не это вот твое кожа. Твое тело и твое кожа на самом деле это твоя супруга и супруг. Вот относись к ней, к нему, как ты относишься к твоему родному телу и коже. Задумайтесь об этом. Кто здесь ухаживает за телом своим? Кто принимает душ или ванну? А кто еще больше того делает? Теперь подумайте, что ваше тело и кожа это не это, физическая материя, а ваша супруга и супруг. Если ваша супруга и супруг есть ваше тело и кожа, то сколько вы должны принимать душ? Не стоит ли принимать душ, ухаживать за этой кожей и телом или нет? Мы принимаем душ для физического тела.
каким же образом вы должны ухаживать за своей супругой. Я, допустим, не могу выйти из дома, если я не приму душ. Или, это ванной. Я не могу выйти из дома. Значит, если нет воды, говорю, почему? Потому что я ухаживаю за своим телом. Слушайте, сколько из нас это делает своей женой или мужем? Я также не могу выйти из дома, если я вижу, что моя жена недовольна чем-то. Она расстроена. Это мое тело. Я не могу выйти ногой. No метод. Грязный. Это мое тело. Смотрите на свою супругу, на своего супруга, на свою супругу, как на себя. Это вы. Это твое тело. Alors, слушайте меня сюда, друзья. То, что люди видят, когда они смотрят на вас, это не вы. То, что люди видят, когда они смотрят на вас, то, что люди оценивают, это не вас. То, что люди оценивают, когда они видят вас, это они видят и оценивают ваше тело. Таким же образом в обществе. То, что люди видят и оценивают, когда смотрят на вас, это не ты, мужчина, что ты крутой, ерундашо. Или ты женщина, что ты накрашена, ерундашо. Никто не обращает на это внимание. Люди смотрят, как твой муж и твоя жена. Это ты так думаешь, что важно, чтобы ты выглядел хорошо. А на самом деле важно, чтобы ты сделал свою жену, своей женой приятно смотреть. Когда люди увидят это, они оценивают тебя. Но когда мы начинаем биться за себя, подчеркнуть только себя, мы разъединяем, мы не созидаем брак. И мы можем жить вместе 20 лет, 30 лет так, 40 лет так. Но живя так, отметьте себе одно дело. Вы не получаете Божье приписанное благословение брака. Вы квартиранты. Вы можете заниматься сексом, а потом каждый раз зайдете. А потом опять увлечение побуждает, вы приходите. Но вы просто живете как квартиранты. Вы не ссорите. Когда все нормально, но вы не едино. Это страшное дело, когда кожа начинает отлепиться от кости, от тела. Это то, что происходит, когда вы видите порознь себя женой, мужем. Трагедия, друзья. Брат, пастор говорит, что тело отлетает от костей, когда змея кусает. Когда яд змеи приходит, попадает туда. Это страшное дело. Дьявол. Это то, что он всегда хотел. У тебя моя жизнь, у меня моя жизнь, у тебя твоя жизнь. Физически, миру, да. Моя жена, я здесь в офисе, у меня здесь своя работа, моя жена дома с ребенком, она учится в аспирантуре. Мы имеем свои дела, но в духе мы одно. Это моя кожа. Я всегда ее так вижу. Я звоню, чтобы выяснить, как дела. Я думаю о ней. Это мое тело. Алло, сколько из вас выходит из дома и ходит целый день, и даже ни разу не заглядывал, как он выглядит. Допустим, пока вы вышли из дома, у вас на лице уже краска упала. И вы даже не обратили внимания. Здесь желтый, здесь красный.
Как будто вы только что вышли из ремонта. И вы дайте, вы пришли, нет, все мы сразу убираем. Даже если чуть-чуть только, мы сразу чистим в порядке. Даже волос что-то упало, мы сразу, мы обращаем внимание на свое тело. Мы не пренебрегаем свое тело. Мы не забываем свое тело. Мы думаем о своем теле. Мы ухаживаем за своим телом. Вот как Бог дает нам сравнение, как с мужем, с женой, всегда относиться. Точно как я. Пускай ваше тело всегда напоминает вас. Какое должно быть ваше требование Божье к вам относительно вашему мужу, вашей жене. Вы понимаете меня? Это написано здесь в Библии. Это посвящение. Это посвящение. Это самый номер один. Как Христос посвятил себя церкви, так муж посвящен должен быть жене. Как церковь посвящена Христу. Представляете себе, что мы здесь собираемся, мы ни разу не читаем Слово Божие, мы ни разу не молимся Христу. Что за церковь? Как церковь посвящена Христу, так жена должна посвятиться церковь. Вся наша церковь, вся жизнь церкви только об одном крутится. О чем? Крутится вокруг Иисуса. Мы поем все вокруг Иисуса. Жизнь жены должна быть такая. Проповедуем все вокруг Иисуса. Молимся все вокруг Иисуса. Жизнь ваша, вы как жена, ваша жизнь должна быть такая. И муж тоже. Ваша жизнь должна быть такая. Тогда автоматически вы исключаете массу неприятностей и искушений из вашей жизни. Вы одно тело. Вы любите всех людей, но только с одним человеком возможно иметь такое отношение. Вот почему у нас только один муж и одна жена. Такое интенсивное отношение невозможно ни с кем. Это номер один. Потому что люди не понимают это откровение. Люди не приняли это откровение. Даже служители, даже проповедники. Поэтому в семье всегда крах приходит в семью. Поэтому всегда неудача и проблемы, атаки всегда на семье. Но если правильное это понимание будет, то все остальное будет. Я хотел 3 пункта вам дать, 3 вещи, что 3, как я говорю, 3 требования, которые помогут вас удержать вашу семью, чтобы не потерпеть крах. Но я понял, что один хватит. Если вы одно требование это поймете очень хорошо, знаете, если вы переслушаете эту проповедь много раз и поймете это очень хорошо, вам даже не надо будет заботиться о других вещах. Все само собой в браке вашем будет отлично. Потому что когда ты говоришь, что мы любим друг друга, а потом видишь, чувство прошло, он уже настолько тебя нагрубил, столько тебя раздражал, что уже ничего не хочешь с ним вообще. Но когда ты понимаешь, что посвящение вещей, тогда за посвящением следует любовь. Вообще-то настоящая любовь, знаете, что она такая? Это не чувство. Настоящая любовь – это решение сердца. А посвящение не бывает без решения. Потому что посвящение – это уже результат решения. Так что если вы примете решение быть посвященным мужем, быть посвященной женой, это уже любовь. Посвящение генерирует, генерирует. Это по-русски можно так говорить? Она генерирует любовь. Она производит, вырабатывает любовь. Посвящение. Ты не можешь быть посвященным супругу, как
telu, kakoji, sobственное. Чтобы приятом не было любви. Посвящение, она производит любви автоматически. Аминь. Вы уже послушали мою жену, и я продолжал. Это всего лишь первый урок. 2 часа начнется второй урок. Будьте благословенны.